Ну, честно сказать, мы не думали, что мы будем фаворитами. Делегация у нас была солидная, как вы знаете, президент был, и мы там присутствовали. А потом уже, когда плоти не вытащил, ну, наверное, была радость. Хотя до конца мы не понимали, что мы сделали. Не для себя, наверное, а для страны. Ну, проблемы потом начались, как вы все знаете считаю, что это была проделана очень большая работа президентом федерации, думаю, Григорием Михайловичем Суркисом. Почему? Потому что без этой работы, без разговоров, наверное, там наверху, каких-то встреч, наверное, не было бы. Прилетели бы мы, Кличко, Шевченко или президент страны, ну, наверное... Это уже группа поддержки была, а основная работа была сделана. Вдвоем. То, что взорвался Чернобыль, я знал уже 27 числа где-то. Почему? Потому что, ну, я жил на Иварского восстании, в нашем доме жил Бака и один генерал по-моему КГБ, поэтому такую информацию, хотя когда мне пришли сказали, я говорю, ну как, это атомная электростанция? Ну что, ребят, ну шутка какая-то. То есть никто даже представить не мог, что это могло произойти. Второе, как вы знаете, мы перед Кубка Кубка выиграли со Спартаком здесь. Был 100-тысячник сидел. 27 да, 27-го, да. Но я не играл, потому что у меня травма была. Я вообще не знал, буду играть в финал или не буду. Потом была велогонка здесь, 1 мая, полно народу. То есть мы уже знали практически. И в Европе, когда мы приехали, то нас больше спрашивали не о футболе, наверное, а заряжены мы какими-то частицами и еще чем-то. А когда мы выиграли, сказали, что мы вот за счет Чернобыля так бегали. Ну, может, это сейчас смешно, да? А тогда это совсем не смешно было. Ну наверное, всю серьезность вы все-таки не понимаете. Не, не, ну кто мог понимать, я не знаю. Ну, правда, у меня уже дозиметр был, наверное, третий день, и когда дочка выходила гулять, то брюки ее зашкаливали. Ну Потом воду начали лить, и у нас на базе здесь, как вы знаете, крещатик мыли, это я точно помню. А потом начали отправлять семьи. Остались одни мужчины, которые пили красное вино. Каберне, да. Его достать просто невозможно, потому что сказали, что от радиации помогает каберне. Ну, а дети и жены все уехали потом. То есть за границей уже знали, что произошло у нас ну, как в Советском Союзе тогда все скрывалось. Может, оно с одной стороны и хорошо, чтобы не было такой паники, а с другой стороны, наверное, народ должен знать, потому что то, что сейчас в Японии происходит, ну это страшно смотреть. И последствия не только в Японии, наверное, будут, а во всем мире. И как это все. И до сих пор вы знаете, что и у нас Чернобыль еще до сих пор не, ну, не приведем кребьевки, мы представляли. И присутствовали, когда были сделаны талисманы в Польше. То есть, э, по мере возможности. Э, и вот сейчас мне вручили эту карточку престиж такую большую. Хотя мне сказали, что это все обман, говорит. Э, я взял подпись у Любкивского, что вот эта вот бумага потом перейдет во что-то другое. Хотя я сам не понимаю, что это такое. Будет карточка или что-то еще. Поэтому посильно мы, наверное, пропагандируем Евро-2012. Ну, я считаю, что, ну, все-таки, не хваля себя, наверное, такие люди, как я, Шевченко, там, Буряк, Кличко и все остальные известные спортсмены должны пропагандировать Евро. Как это делается во всех цивилизованных странах. Как вы знаете, чемпионат мира 2006 года в Германии, это был организатором то есть представителем Бекенбауэр был, который ездил по всем странам мира, и это, это, личность, которая, наверное, знает во всем мире, и так должно быть. Почему? Потому что, ну, извините, не обижая никого, если какой-то Иванов или Сидорова агитирует, то это, наверное, как-то не так. Все-таки должны люди, которые связаны с этим. Народ, наверное, не интересует эти склоки, которые сейчас происходят, и они не должны происходить. Это все должно произойти после евро. Но мы же не можем, то сначала у нас забирает евро, то мы не успеваем стадионы строить, то опять скандал в федерации. Это надо прекратить, и думаю, это все логично делать, наверное, после евро. Вот когда мы евро сделаем. Поэтому народ, я вижу, что их больше интересует евро.